Что объединяет фашистов и коммунистов? А либералов и фашистов? А либералов, фашистов и коммунистов? Ладно, это уже слишком. Хотя, на самом деле в этом что-то есть. В любом случае, сегодняшняя тема – идеологии, причины их возникновения и как разные политические учения видят идеальное строение общества. Напоминаю, что это наша вторая мини-лекция онлайн-курса «Политика в двух словах», где мы рассказываем о простом сложно и о сложном просто, или что-то типа того. В предыдущем видео, для тех, кто не смотрел, ссылка будет где-то вот тут вот, мы вкратце разобрались, как и почему возникли социум, государство и, собственно, политика, остановившись на эпохе просвещения и зарождения национальных государств и современных демократических порядков. Отсюда же можем и продолжить. Эпоха просвещения не только дала нам новые идеи, философские и научные концепции, но и стала временем популяризации изучения идей и концепций в целом. В Англии и Франции уровень грамотности мужского населения вырос с 30% в середине 17 века до 60 и 48% к середине 18. В Нидерландах к 1750 году уровень грамотности мужского населения достиг небывалых 80%, фактически сделав навык чтения и письма общественной нормой. Философы-просветители провозгласили веру в безграничные возможности разума, будь то через логику и дедукцию у рационалистов или переживаемый опыт у эмпиристов. Монополия духовенства и аристократии на знания доживала свои последние годы, а все больше людей приобщалось к политической философии. Тут на сцену и выходит термин «идеология». Понятие «идеология» было введено мыслителем времен французской революции Дестютом де Тросси как наука об идеях, целью которой, по его мнению, являлось стремление к социальным и экономическим преобразованиям. Позже термин был значительно перекроен Карлом Марксом, который рассматривал идеологию как установку ложных убеждений, служащих для обоснования власти правящего класса и, соответственно, угнетения других классов. В конечном итоге понятие идеологии изучалось многими последующими мыслителями, приведших термин к современному виду. Но даже сейчас не существует единого определения идеологии как понятия, так же как и точных описаний отдельно взятых идеологий. Во-первых, потому что теория сильно отличается от практики, а во-вторых, существуют разные философские подходы к описанию идущих социальных процессов. Чтобы не углубляться в дебри политической и социальной философии, мы будем говорить только о политических идеологиях, то есть тех, которые связаны с принятием коллективных решений и распределением власти в обществе. Все политические идеологии базируются на 4 опорных точках. Интерпретация статуса кво, то есть описание и характеристика действующей политической системы. Моральное обоснование через определение добра и зла или естественного состояния людей. Идентификация социальных групп по ключевому признаку. Описание образа идеального будущего и методов его достижения. Таким образом, в общем понимании, политическая идеология – это набор идеалов, принципов, моральных установок и взглядов на мир, объясняющий функционирование общества и его идеальный образ, к которому должны стремиться его сторонники. Как уже было сказано в предыдущем ролике, первоначальное идеологическое разделение было дихотомичным, то есть представляло собой 2 противоположных полюса. В Англии таким являлось разделение на тори и вигов, во Франции банально на левых и правых, в США на республиканцев-демократов и федералистов. Во всех случаях первые представляли собой прогрессивистов, то есть сторонников изменения статуса кво, а вторые – консерваторов, то есть тех, кто желает в той или иной степени сохранить существующие порядки. Отсюда мы имеем первый в мире способ деления на идеологические полюсы. Общими словами, правые ценят иерархию, левые противостоят ей. Правые стремятся к сохранению традиций, левые к социальным преобразованиям. Правые верят в естественность неравенства людей во всех смыслах, тогда как левые считают, что общество так или иначе должно стремиться достигнуть равенства. Для правых своеобразный элитизм является не просто естественным, но и необходимым для прогресса, так как стремление занять лучшие позиции в обществе порождает конкуренцию, постоянно повышающую общую планку уровня жизни и качества принимаемых решений. Для левых принципиально важен эгалитаризм, принцип равенства людей в правах и возможностях, и даже социальном и экономическом статусе. Казалось бы, достаточно простая и понятная схема. Более того, разделение на левых и правых постоянно фигурирует в медиа и достаточно плотно закрепилось в обществе. Но насколько практика применима такое упрощение, и не ведет ли оно к глобальному недопониманию сторонников разных идей? Например, к кому мы можем отнести белоруса, выступающего за 2 государственных языка, апеллируя к равенству русско- и белорусскоязычных граждан, но при этом выступающих против гей-браков? Кроме того, практика показывает, что крайние стороны полюсов зачастую могут иметь больше общего друг с другом, нежели с теми, кто находится в центре спектра.
Поэтому уже в 20 веке были разработаны точные модели для описания политических идеологий, включающих не только горизонтальную ось, но и вертикальную. В 1954 году двухосевая модель была предложена Гансом Айзенком, также известным по авторству знаменитого IQ-теста Айзенка и описанию типов темперамента. Айзенк ввел ось демократичности-авторитарности, отражающей склонность людей к вере в необходимость политической свободы, либо жесткой государственной руки соответственно. Кроме того, двойная ось позволила решить проблему излишней отдаленности крайне левых и крайне правых режимов друг от друга, приблизив сталинский СССР и гитлеровский Рейх, при этом учитывая разницу в декларируемых целях режимов. Позже ось была несколько модифицирована американскими политологами Брайсоном и Макдилом, заменив демократичность и авторитаризм на анархизм и этатизм, то есть государственничество, соответственно. Эта ось должна демонстрировать то, насколько идеология допускает государственное вмешательство в достижение желаемого общества, как бы описывая роль государственной политики в жизни индивида. Чем выше идеология по оси авторитаризма, тем более сильное и жесткое государство видят последователи данной идеологии. Таким образом, модель Брайсона-Макдила делит политические идеологии на 4 ключевых сектора – социализм, анархизм и фашизм, классический марксизм и аристократический олигархизм. Примерно в то же время на свет появилась еще одна альтернативная модель – модель Нолана, отличавшаяся представлением политического спектра в виде вот такой замудренной диаграммы. Нолан выделял оси экономических и личных свобод, противопоставляя либертарианство и авторитаризм, либерализм и консерватизм, выделяя центризм, равноудаленный от всех полюсов. Наиболее широкую популярность приобрел вот такой политический компас, популяризированный уже в 21 веке, включающий в себя оси диаграмма Нолана, а также визуализацию из предыдущих двух моделей. Компас, делящий идеологии на условные 4 группы, а именно авторитарно-левую, авторитарно-правую, либертарно-левую и либертарно-правую соответственно, приобрел широкую известность в массовой культуре, став объектом многочисленных мемов и переделок. Однако, насколько точен и информативен этот вариант? Ну, как минимум, он позволяет определить относительную позицию идеологии в вопросах экономики и готовность использовать государство как инструмент реализации этих целей. Основные программные поинты современных партий и движений действительно вмещаются в эти оси. И в общем и целом, пройдя небольшой тест, каждый из нас может получить свои координаты и узнать, к какому политическому движению лежит ближе всего. Ссылку на тест оставляю в описании. Тем не менее, давайте вернемся к опорным точкам идеологии. Все-таки помимо описания образа идеального будущего и методов его достижения, здесь есть кое-что еще. Идеология — это не просто программа, это своего рода мировоззрение, ведь каждая идеология по-разному описывает мир, видит разные моральные установки и причинно-следственные связи. Давайте разберемся на примере наиболее крупных и популярных политических идеологий в порядке их возникновения. Национализме, либерализме, социализме, консерватизме, фашизме и анархизме, который на самом деле зародился еще раньше, но именно в таком порядке рассматривать имеет смысл. Национализм – наиболее успешная идеология современности, фактически принятая всеми современными странами мира. Кроме того, национализм легко сочетается со всем политическим спектром – либерализмом, консерватизмом, социализмом, коммунизмом, фашизмом. Национализм базируется на концепции наций, общности людей, связанных друг с другом каким-либо параметром, например, языком, историей, этнической принадлежностью, культурой или ценностями. Британский политолог Бенедикт Андерсон характеризует нацию как воображаемое сообщество. Государство, обладающее нацией, служащее ее интересам, называется национальным государством. Большинство ныне существующих государств можно назвать национальными, в отличие, например, от средневековых феодальных образований, где власть целиком и полностью принадлежала правящему роду и окружающей свите и служила их интересам. В таком случае национализм – это идеологическая установка, ставящая во главу угла нацию как базис политического устройства. Национализм не стоит путать с патриотизмом, сентиментальную привязанность к определенной национальной общности, либо территории, государству. Получается, что каждый националист по идее патриот, но не каждый патриот – националист. Национализм берет свое начало во времена Французской революции, положившей конец феодальной системе и объявившей всех жителей Франции не только гражданами, но и частью французской нации. Начало всякого суверенитета заключается по существу в нации. Никакое лицо, ни совокупность лиц не может осуществлять власти, которая бы не проистекала положительным образом от наций. Декларация прав человека и гражданина, 1798 год. Со временем национализм был взят на вооружение многими угнетаемыми народами мира как аргумент для борьбы за создание национального государства и выход из подданства, ну или, по крайней мере, зависимого положения от другой системы взглядов и ценностей или культурного пространства. Народе,
Тагды толькі зажывеш шчасліва, калі над табой маскаля ўжо не будзе. Кастусь Калиновский. Письма с подшибельницы. 1864 год. Таким образом, национализм базируется на 3 ключевых темах. Нации, как основе государственного строя, при котором существование и сохранение самобытности нации является главной целью существования государства. Самоидентификация людей через национальность, то есть первичность принадлежности человека к нации, нежели к любой другой социальной группе, например, по вероисповеданию, принадлежности к гендерной либо классовой группе. Наличие национального исторического мифа, слегка приукрашенной истории зарождения нации и описание исторических предпосылок, включающих в себя ключевые даты, пантеон героев, антагонирование противников зарождения наций. В зависимости от принятия возможности вхождения в состав нации извне, национализм делится на инклюзивный и эксклюзивный. Наиболее ярко выраженной формой инклюзивного национализма является гражданский национализм, согласно которому принадлежность к нации базируется на принятии национального менталитета, законов и порядков, принятых в национальном государстве, и принадлежность является добровольной, то есть человек может свободно менять свою национальную идентичность. Эксклюзивная форма национализма базируется скорее на физических различиях между людьми, нежели на разнице в менталитете. К эксклюзивным формам относятся культурный и этнический национализм. Культурный национализм видит разницу в культурах ключевым различием между нациями, таким образом ставя изучение языка, традиций и в некоторых случаях национальных верований полноценным требованием для вхождения в состав наций, таким образом являясь переходной ступенью. Полностью эксклюзивной является этнический национализм, рассматривающий нацию как политическую форму этноса, народности, делая фактически невозможным смену национальной идентичности и привязывая индивидов к их идентичности на основе их крови. Национализм также не всегда предполагает шовинизм, теорию о превосходстве одной нации над другой по какому-либо принципу, часто проявляющейся в ксенофобии, то есть нетерпимому отношению к другим национальностям, либо экспансионализме, вера в необходимость расширения жизненного пространства нации за ее естественные границы. Таким образом, национализм на протяжении истории использовался как левыми, так и правыми, как либералами, так и консерваторами, как инструмент борьбы с захватчиками, так и способ оправдания агрессии. Либерализм – идеология, которая, в отличие от национализма, ставит во главу угла индивида, а не нацию, и его личные свободы, а не свободу наций. Либерализм, зародившись тогда же, когда и национализм, также приобрел множество возможных форм и в публичном сознании зачастую относится как к левым, так и к правым. Джон Лок, английский философ и мыслитель, считающийся отцом-основателем либерализма, отстаивал идею естественных, врожденных прав человека на жизнь, свободу и собственность. Согласно Локу, единственной задачей государства является защита этих прав, и граждане, чьи права нарушаются со стороны государства, имеют право на свержение текущего правительства. Впервые либерализм на государственном уровне был провозглашен в Декларации независимости США, но в несколько модифицированной со времен Локка форме. Мы исходим из той очевидной истины, что все люди созданы равными и наделены их Творцом определенными неотчуждаемыми правами, к числу которых относятся жизнь, свобода и стремление к счастью. Декларация независимости США. В конце XVIII века термин «демократия» еще не имел положительной коннотации, и более широкой популярностью среди ранних либералов, в том числе отцов-основателей США, был термин «республики» – форма правления, при которой властью обладает широкая общественность. Либерализм тесно связывали с республиканской формой правления и уже позже демократическими принципами, поскольку они способствуют участию в политике всех граждан, способных отстаивать границы своих свобод при помощи общественного дискурса и через участие в работе политических институтов. Таким образом, в обиход вошло понятие либеральной демократии, общественного строя, при котором граждане через прямые голосования либо через своих представителей в избираемых органах осуществляют власть, но при этом решения ограничены правовыми актами, не допускающими нарушения базовых прав и свобод меньшинства. Ну и, безусловно, одной из основных тем либерализма также является капитализм – экономическая система, основанная на частной собственности, добровольных рыночных отношениях и допускающая извлечение прибыли из экономической активности. При этом вызовы индустриализации, а также финансовые и экономические кризисы разделили либерализм на 3 большие группы – классический либерализм, социальный либерализм и неолиберализм. Выше мы обозначили основные поинты классического либерализма – врожденные права человека на жизнь, свободу и частную собственность, с ролью государства в виде обеспечения этих прав. А что постулируют его современные формы? Об этом вы узнаете на нашем закрытом семинаре, записаться на который можно по ссылке в описании. Так как либерализм фактически доминирует в современном мире, его разбору мы посвятим отдельное занятие, а оставшуюся часть видео обсудим остальные основные идеологии.
Мы рассмотрели часть так называемого правого спектра, и пришло время немножко сместиться влево. На очереди у нас социализм. Так же, как и в случае с либерализмом и национализмом, предпосылки к формированию социалистической идеологии возникли на рубеже XVIII и XIX веков, а именно во времена событий Великой Французской революции. Наиболее радикальные революционеры, часть из которых возглавил Франсуа Бабёв, выдвинули идею о необходимости всеобщего материального равенства. Так как люди абсолютно равны, они не должны иметь никакой частной собственности, но должны пользоваться всем общим, чтобы таким образом никто не мог по одному лишь факту рождения быть ни более, ни менее богатым, не считаться менее достойным, чем кто-либо из окружающих. Франсуа Бабёв. Бабёв организовал революционную ячейку во имя равенства и совершил неудачную попытку революции внутри революции, закончившейся поражением ранних радикальных социалистов и казнью самого Бабёфа. Однако, несколько десятилетиями позже социализм получил новое дыхание, и именно этот период можно считать рождением социализма как политической идеологии. XIX век со своей индустриализацией и урбанизацией породил определенное сомнение в либеральных ценностях, а именно их рыночном начале. Детский труд, 12, а то и 15-часовой рабочий день, увеличение расслоения, суровые условия жизни простых рабочих и крестьян подтолкнули ряд мыслителей к идее о том, что равенство в правах, декларируемое либерализмом, недостаточная мера для создания справедливого общества. В 20-х годах 19 столетия зародилось движение утопического социализма, для которой приоритетом была не насильственность методов, а именно продвижение общества всеобщего равенства через образование и постепенное согласие между разными слоями населения. Цель всех человеческих усилий заключается в достижении счастья. Однако счастье не может быть достигнуто, им нельзя пользоваться и обладать им нельзя до тех пор, пока все люди не будут наслаждаться хорошим здоровьем и не приобретут подлинных знаний и богатства. Роберт Оуэн, один из отцов-основателей социализма. Утописты в большей мере сосредотачивались на создании образов и фантазии на тему идеального общества, призывая к экспериментам, основанных на принципах равенства и занимаясь философскими размышлениями на тему равновесия общества. Описанием же практической имплементации социализма занялись небезызвестные Карл Маркс и Фридрих Энгельс, основатели марксистского социализма, и активные сторонники идей коммунизма, теоретического общественного строя, при котором не должно существовать частной собственности и социальной дифференциации, а власть должна быть распределена равномерно по всем членам общества. Совместив ранее социалистические идеи с немецкой философией Гегеля, Маркс и Энгельс предложили идею о неизбежности исторического процесса, непременно ведущего к коммунизму. Марксизм делит историю человечества на экономические формации, от первобытного общества и рабовладельческого строя к феодальной, капиталистической и, в конце концов, коммунистической системе. По Марксу и Энгельсу либерализм, в основе которого, по их мнению, лежит капитализм, является все той же системой угнетения, где феодалов заменили капиталисты, обладающие средствами производства, равно капиталом, а большинство населения, простые рабочие, продолжают быть их крепостными. Такое положение рабочих неминуемо должно привести человечество к социалистической революции, причем революция должна быть инициирована самими рабочими, а средства производства должны быть экспроприированы в пользу этих самых рабочих. Позже эту идею несколько модифицирует Ленин, посчитавший, что революция и последующее за ней социальное преобразование должны осуществляться не снизу вверх, а сверху вниз, то есть правящей партией, установившей диктатуру пролетариата. Вместе с тем, не все социалисты одинаково позитивно восприняли учение Маркса, и к концу XIX века широкая популярность набрала социальная демократия, по своему духу приближенная к утопическому социализму. Одним из лидеров социал-демократов стал Эдуард Бернштейн, член уже существовавшей тогда социал-демократической рабочей партии Германии. Он предложил идею о сотрудничестве классов и постепенном давлении на капиталистов с целью постепенного улучшения рабочих здесь и сейчас. То, что социализм вообще называют конечной целью, для меня ничего не значит. Движение – это все. Эдуард Бернштейн. Со временем именно такой подход приобрел популярность в западном мире, ведь во всех современных странах Европы существуют социал-демократические партии, избирающиеся в парламент и даже зачастую имеющие большинство голосов. Более подробному разбору основных учений социализма мы также посвятим отдельный семинар, поэтому давайте подытожим. Социализм – это политическая идеология, направленная на формирование общества, базируемого на принципах экономического, социального и политического равенства разными методами и разными способами, в зависимости от того, к какому течению принадлежит человек. Радикальное общественное преобразование, наряду с еще более радикальными предложениями, порождают и обратную реакцию.
Следом за успехами либерализма и подъемом социализма оформился и консерватизм, политическая идеология, в основе которой лежит принцип неизменности статуса кво. Разные консерваторы зачастую имеют абсолютно разное понятие, какие элементы или целые части общественного строя должны оставаться без изменений. Все консерваторы хотят оставить что-то неизменным, но речь не идет об одних и тех же вещах, поэтому консерватизм достаточно сложно обозначить как целостную политическую идеологию. При этом из года в год в Великобритании, Канаде и многих других странах консервативные партии остаются у власти долгие годы, либо играют существенную роль в политике. Понятие консерватизма закрепилось в общественном сознании как отдельное политическое направление. Для консерваторов, как ни для кого другого, важнейшими приоритетами общественного строя являются стабильность и устойчивость. Они рассматривают людей как несовершенных и зачастую порочных, склонных совершать ошибки, и видят своего рода сакральность в том, чтобы не позволять более радикальным идеологиям проводить большие социальные эксперименты. В этом плане консерваторы зачастую оказываются центристами, не позволяя классическим либералам создавать свободную от вмешательств экономику, при этом также не допуская введения системы широкой социальной поддержки населению, предлагаемой социал-демократами. Кроме того, консерватизм постулирует определенную необходимость иерархичности, ведь не все люди равны в общих способностях, уровне образования, интеллектуальных способностях. Следовательно, решения государственного уровня лучше делегировать наиболее способным и успешным, нежели давать принимать решения широкой массе народа. Наиболее радикальные консерваторы вообще хотели бы возвращения аристократических порядков, где реальная власть принадлежит высокообразованной правящей элите. Подобные системы сохранились, например, в Саудовской Аравии или Объединенных Арабских Эмиратах. Консерваторы рассматривают государство как школьную администрацию, способную вносить свой вклад в взращивание граждан согласно принципам, присущим отдельно взятому обществу. Примерами могут быть запрет абортов в Польше, введение ответственности за ЛГБТК-пропаганду в России, совмещение законов шариата с гражданскими законами в Иране, запрет на потребление психоактивных веществ в большинстве стран мира и так далее. С экономической точки зрения консерваторы верят в неприкосновенность частной собственности, что, по их мнению, не только является естественным состоянием человечества, но и способствует общественной безопасности, не допуская постоянных переделов, споров и разбалансированию сложившихся порядков. Таким образом, консерватизм стоит на 4 основных столпах: общественная стабильность, социальная иерархия, морально-этические нормы и капитализм. Консерватизм в основном сочетается с правыми идеями, например, в форме христианской демократии, либерального консерватизма, отчасти фашизма. Но, как уже было отмечено, консерватизм – это относительное понятие, которое сосредотачивается на сохранении текущих либо старых порядков. Например, эпоху застоя СССР вполне можно охарактеризовать как консервативный период истории социалистического государства. Парадокс консерватизма заключается в том, что то, что сегодня было объектом неприязни консерваторов, завтра может стать объектом защиты консерваторов будущего. Опять же, это хорошо видно на примере Беларуси и России, где консервация советского прошлого с аргументом о сложившихся советских традициях выглядит достаточно нелепо, учитывая, что Советский Союз сам родился в огне революции и был настоящим разрушителем старых идей. На это у консерватизма есть два ответа: установление жесткого авторитарного правления, способного не допускать никаких изменений, приспособление к мнению подавляющего большинства, тем самым допуская некоторую степень изменений, и очень плавное принятие новых общественных норм. Но чего у консерватизма как идеологии нет, так это картины светлого будущего. В отличие от либералов или социалистов, консерваторы не стремятся к какого-то рода идеалу, лишь обозначая границы прогресса. Ну или регресса, если смотреть с их позиций. Разочарование резкими социальными преобразованиями привело человечество к еще одной, на данный момент уже исторической идеологии – фашизму. Один из авторов фашистской идеологии, итальянский диктатор Бенитто Муссолини, охарактеризовал фашизм как третий путь, противопоставляя свои идеи либерализму и социализму. В реальности фашизм позаимствовал многое как у левых, так и у правых, ставя основной акцент на особой, фашистской форме государственного правления, нежели на каких-то последовательных экономических или социальных политиках. Если почитать манифест фашизма, вы найдете там преимущественно левые, я бы даже сказал, откровенно социалистические предложения. Избирательное право для женщин, введение 8-часового рабочего дня, участие рабочих в управлении производством, сильный прогрессивный налог на капитал и многое другое в подобном духе. Но в то же время фашизм имеет явно антиэгалитарные и полностью ксенофобные позиции. Будь то итальянская идея возрождения Великой Средиземноморской империи или немецкая концепция расширения жизненного пространства, фашисты видят мир через призму превосходства своей нации над другими, и в особенности окружающими их нациями.
Кроме того, фашизм вполне себе допускал и даже поощрял работу крупных частных предприятий, встраивая корпорации и приближенных к диктаторам частников в свою общественно-социальную систему. То есть фашистская идеология – это такая сборная солянка, использующая насилие как основной инструмент политики и стремящаяся к безграничной государственной власти для оправдания радикального этнического национализма. Таким образом, в определенной степени фашизм можно считать крайней формой национализма, при которой могут сосуществовать практики из противоположных политических полюсов. Я – немецкий националист. Это означает, что я провозглашаю свою национальность. Все мои мысли и действия принадлежат ей. Я социалист. Я не вижу перед собой ни классов, ни сословий, но сообщество наций, состоящее из людей, связанных кровью, объединенных языком и подчиненных одной и той же судьбе. Адольф Гитлер. Вот с кем фашисты действительно не сдружились, так это с анархистами. Анархизм, в отличие от мейнстрима всех вышеупомянутых идеологий, вообще не ставит вопрос о том, как должна функционировать государственная система. Вместо этого анархизм предлагает ликвидировать любые государственные системы. Вообще. Обычно все, что связано с государством, связывают с развитием и порядком, а все, что существует вне государства, с дикостью и отсталостью. Именно поэтому к анархизму относятся с таким пренебрежением. В реальности анархизм как политическая идеология исходит из того, что порядок и государство не есть синонимы, и люди способны самоорганизоваться без построения иерархичных и централизованных систем. Анархизм – философия нового общественного порядка, основанного на свободе, неограниченной рукотворным законом. Теория о том, что все формы правления основаны на насилии и поэтому неправильны и вредны, а также попросту не необходимы. Эмма Гольдман. В научном сообществе нет консенсуса относительно врожденных предрасположенностей людей к насилию, однако многие анархисты исходят из того, что в условиях отсутствия централизованных правил игры проявляются другие механизмы саморегулирования общества, предполагая, что люди скорее склонны к взаимному сотрудничеству. Как и в случае с другими общими идеологиями, анархизм представляет очень разный спектр учений, причем практически непримиримый друг с другом. И, обобщая, можно сказать, что основное различие все же находится в полюсе левый-правый, в первую очередь с экономической точки зрения. Анархокапиталисты, приближенные к классическим либералам, о которых мы будем говорить на одном из наших практических занятий, видят в государстве инструмент правового и экономического насилия над индивидом. Налоги рассматриваются как стационарный бандит, а демократия – как угнетение меньшинства большинством, способное навязать индивиду общественные нормы. Для анархокоммунистов, анархосиндикалистов, экоанархистов и подавляющего большинства других левых анархистов анархокапиталисты не анархисты от слова совсем, ведь, по их мнению, капитализм по сути своей является иерархичной системой с дифференциацией людей по уровню материального достатка. Для них анархизм не только отсутствие государства, но и в конечном итоге рыночных отношений. По сравнению с массовым насилием капитала и правительства, акты политического насилия – капля в море. Эмма Гольдман. Таким образом, анархия, опять же таки, вещь относительная. Но если сгруппировать все виды декларируемого анархизма, безусловно, их объединяет неприятие государственной системы как таковой. Вот как-то так выглядят основные политические идеологии и их взгляд на государственную систему и мир в целом. Зачастую, вешая на собеседника ярлык «левый», «правый», «либерал», «консерватор» или самое классическое «фашист», люди не имеют реального представления, что стоит за этими словами. Базовое понимание основных идеологий среди всего населения помогло бы нам избежать многих недопониманий и не позволить популистам манипулировать общественным мнением. Поэтому я надеюсь, что вам понравилось это видео, и вы обязательно поставите лайк и поделитесь этим видео с вашими знакомыми, которым эта информация могла бы быть полезной. Также обязательно подписывайтесь на наш канал, чтобы не пропустить следующее видео, в котором мы поговорим непосредственно про разные государственные устройства, то, как работает современная демократия, и подведем итоги лекционной части курса. Всем спасибо и до следующего ролика!